Доброе утро. День 2 в Греции. Сейчас мы собрались, выбежали в город. Сегодня чуть прохладно, но в кофте абсолютно не холодно вообще. Все, сейчас начинаем делать все наши дела. Зашли купить всякие шампуни, гели для душа, как раз о том, что я говорила. Вот, чтобы не таскать с собой в багаже, тем более, когда ручная кладь, все эти лишние тяжести абсолютно не нужны, а стоит все это, в принципе, не очень дорого. Сейчас идем мы насчет прически, будем узнавать. С маникюром у меня сегодня еще ничего не получилось. Посмотрим, может быть, когда поедем уже в Патри я сделаю. Зашли в Фондос-центр. Вот такой магазинчик. Ну вот, планы опять изменились. Узнаем, пойдем насчет маникюрчика. Салон находится на самом верху. Ничего! Это столько народу, все кафешки полные. Места, наверное, не найдешь. Захочешь кофе попить, не попьешь. Посмотрите, как греки, какой у греков кризис. Кризис в Греции, кризис. Тут эти руководят так дорожками классно. Такие полицейские стоят, ни светофоров, ничего. Женщины порядки наводят. Идем насчет волос. На вторник записалась на ноготочки. Мои ноготочки будут делать во вторник. Далеко нам? Да, значит гуляем. Ой, вон там прикольно. Такая на самом деле уже каша в голове, потому что есть одни планы, начинаем что-то делать, все сразу меняется. И в итоге идем в одну сторону. Нет, у нас все поменялось, идем в другую. Думали, тоже сделаем одно. Вот, и, в общем, даже не буду уже рассказывать о планах, буду говорить все, что есть, потому что невозможно. У нас каждые 5 минут все меняется. В салоне обговорили, решили, что сначала нужно купить платье и потом уже выбрать какую прическу. Если будет, допустим, платье у нас какое-то там приталенное, например, тогда, наверное, скорее всего, будем делать пышные волосы, там что-то такое. Если будет пышное, например, платье, ну, в общем, короче, надо исходить из платья, какое будет платье, тогда уже будем выбирать прическу. Вот, поэтому сегодня смысла уже нету пробовать. В общем, все мы обговорили, решили, что чего как. И уже в августе, когда поедем на следующей неделе поедем выберем платье, уже будем думать, какую будем делать прическу, тогда уже в августе пойдем на пробы. Даже полиция в этой стране жизни радуется. Стоят, хихикают. Не то, что у нас вечно серьезные. Πού θα μας βάλεις? Έτσι ανάμνηση, memories from Greece. That really hurts. Все, взяли мои новенькие туфельки. Вечером идем. Какие? А, вот эти с этим, с блестящим каблуком. Кстати, да, классные. Все, взяли мне туфельки, купили уже. Вечером пойду в них в церковь. Сегодня же Пасха. Ярче становится. Передают огонь. Мы пока шли, прохладно было. Прохладно, Да. Так тоже красиво. Все выходят со свечами. От кого зажигать? Вон. Осторожно, пальто и эти. Да-да-да.
Горит. Все раздают друг другу огонь. Выходят с огнем из церкви. Батюшка выходит, да, и сейчас пойдет шествие. В Греции в честь рождения Христа, воскресения, салют. Обалдеть. То есть, получается, батюшка не пошел, да? Обычно с оркестром они спускаются вниз. Оттуда пришел. И поехали. Давай, ты или я, давай. Кто кого? Ой! Пай!